Доброе-доброе утро, дорогие мои девочки, дорогие мои зрительницы. На улице темно и метель, метель. Так не хочется никуда идти, но надо, надо. Время 7:30, поэтому проснулись, потянулись, завтракаем и выходим. Сегодня приду, когда мы вместе с вами пересадим вот этот вот цветок прекрасный, потому что он стоит в маленьком горшочке, там в стаканчике, потом покажу. И я уже подготовила горшочек. Не сегодня, вчера вечером насыпала земли, потому что земля была у меня на балконе, она должна здесь в зимнем саду у меня нагреться. И меня спрашивали, как я поливаю цветочки на верхних полочках. У меня есть небольшая лесенка, я поднимаюсь и поливаю. Ничего здесь трудного такого нет. Ой, голос еще не проснулся. И меня девушка просила показать, говорит, не верю, что у вас елка стоит до сих пор. Ну, как не верю, смысл мне вам обманывать? Я же показываю влоги, и во влогах у меня мелькает гостиная и елка, естественно. Стоит елка, еще стоит, но вот-вот мы с Александром ее разберем и уложим в упаковочную коробку. Так как мы ее покупали в упаковочной коробке, и очень, кстати, удобно хранить. Так как прежняя елка у нас была тоже в упаковочной коробке, но коробку как-то мы решили не сохранять и ее выбросили, утилизировали. Но потом мы пожалели. Ее же нужно как-то складывать, куда-то упаковывать. Ну, знаете, импровизированно мы придумали так. Такие мешки Василек мне присылал посылки. И эти мешки я не выбрасывала. Я оставляла их, и, конечно же, вот в эти вот мешочки мы складывали каждый ярус елки. Сейчас мы решили уже этого не делать. Неудобно, во-первых. Но сын привезет елку в кладовку. Сложит у нас кладовка очень большая. А свою мы елочку, конечно же, упакуем в коробку. Коробка такая длинная, удобная, узкая. Ее, допустим, поставить в уголок в кладовку будет очень удобно. И весь антураж, кроме Саманты Black Eyes. Привет, Сомочка. Я все также сложу по коробочкам и уберу. Буду убирать все. И от камина вот эту вот мишуру, игрушки, все. Вот эти вот веточки, там вот веточки. И, наверное, вообще хочу, знаете, в одну коробочку, ну как, не в одну коробочку не влезет, не поместится. Самантик, отдайте, пожалуйста. В коробки хочу упаковать с надписью «Новый год». Потому что в кладовой стоят еще какие-то коробки там от бытовой техники. И, конечно же, чтобы не открывать, потом не искать, будет так удобно. Вот веточки, потом различные свечи новогодние именно. Ну, вот это не очень-то она и новогодняя, хотя можно заменить ее на белые, на зеленые, на любые. Ну, вот видите, сколько она у меня была в рабочем состоянии, горящая, и она не сильно-то и тает, не сильно плавится. Так. Также, думаю, упакую все и гномов. В этом году все-таки сделала я гномов и себе, и Надежде. А у Надежды получилось 2 гнома, потому что ей делала и подруга, и я. Мы с Самантой. И вы, девочки, нам помогали. Будем убираться, наверное, вместе. Но это, естественно, не сегодня. Пусть пока постоит. Вот я отчиталась перед вами. Стоит елка, стоит.
Не убирали мы ее еще. Пусть пока постоит. Очень хочется, ну, продлить праздник. Ведь Новый год будет только в следующем году, девочки. Только в следующем. И вот эти вот, как они, наклеечки, они также легко отходят. Вот сейчас я ее не буду задирать, а так ее убираешь, и она отклеивается. Так, ну а новогоднее, рождественское тире, я уже все протираю и убираю. По крайней мере, с кухни. Не знаю, до какого числа у нас будет стоять елка. Что Александр там скажет. Он говорит, до 8 марта. Конечно, он шутит. Декор буду убирать. Ой, как не хочется мне убирать эти тыковки. Но тыковки уже осенние. Они у меня перезимовали практически. Так, ну, наверное, все. Еще вот эти тыковки протру сейчас. Спасибо, что были со мной. Сейчас покажу полностью, как получилось все. Организация сегодня, конечно, время заняла, но ничего страшного. Полочки очень уместно получились. Затем здесь, что у нас все вместе получилось. Ну и внизу организация вот такая вот. По мне так удобно. Пишите, что вы думаете. Моя любимая Nivea. Люблю различные кремы и вообще уходовые средства Nivea. Но нужно выбрать по виду кожи. Сегодня, кстати, скидка. Очень приятная. Но такой крем у меня есть, увлажняющий. Ночной. А вот ночной можно посмотреть. Так, что у нас? Глубоко питает, увлажняет, быстро впитывается. Ну, сейчас можно будет посмотреть, что-нибудь выбрать. А вот еще очищающий. Так, за 162. Очищение и гладкость. Черникой. А здесь у нас масочки. Масочки. Все для девочек, все для женщин. Черный жемчуг. Лицо и подбородок, шея. Экспресс преображение. Граньер. 167 масочка. Маска для лица. Жир акулы. Действительно там жир акулы есть, как вы думаете? Так, маска золотая. Золотая мне Надежда дарила на Рождество. Обожаю золотую маску, и она знает об этом, поэтому при любом поводе она мне дарит. Нравятся мне обычные вот эти простые маски с алоем, с огурцом, с улиткой. С улиткой вообще клево. Это Корея. И лицо после таких масочек прям, знаете, увлажненное, классное. Корея. Ой-ой-ой-ой. Мои любимые манго. Девчонки, держите меня семеро. Но что-то оно жесткое. Скидка хорошая, 200 рублей. Может быть, будет мягкое? Или поэтому и скидка, что оно жесткое? Нет, оно все жесткое. Мандарины у нас 60 рублей. 56 рублей. Яблоки классные. Так, сейчас с вами похожу, посмотрю и обязательно куплю что-нибудь. Киви в корзинке. Вот эти вот корзинки 109 рублей. Ой, а это что? Что это такое? Это личи. Ой, такое мягенькое, какое-то шипастое. Сейчас похожу с вами и куплю, зайду шампунь и бальзам. Так, а еще нужно зайти здесь посмотреть. Гель для душа хотела и гель для стирки. Мне нужно
Только я не знаю, все это мне тащить нужно будет. Средство для посуды сочный лимон. Экопродукт. Очень классный. Я вот такой покупала. 147 рублей. Очень понравился. Так, а еще есть средство для посуды большой за 119. Но мне кажется, большой выгодно купить, правда же? Соль для посудомоечных машин Эко. У кого посудомоечные машины, девочки, обратите внимание, 750 грамм. И вот такой вот жидкий, 159 сегодня. А вообще по 230. Ароматы различные. У меня вот накрылся в ванной, ну, в туалете стоит и сломался у меня. Нужно купить будет. Но одна не буду покупать, с Александром посоветуюсь. Может быть, он какие-то хочет ароматы конкретно. Цветочный питательный готовый грунт. 5 литров. Вот, наверное, его я и возьму для роз. Вот если я сажаю розы, я беру конкретно для роз. Если фиалки, то для фиалок. Еще вот такой вот люблю грунт для декоративно-лиственных и пальм. 70 рублей, ну, практически 70. Такой вот. Удобрения. Вот меня спрашивали, какими удобрениями я пользуюсь. Я уже снимала видео. Очень люблю вот такой вот Форта. Здесь есть для различных. Вот есть и для лиственных, и для цветущих, и для фиалок. Кстати, ну и семена. Здесь такие дешевые, такие пакетики от Ашана. Маленькие горшочки. И здесь можно отдельно 10-11 рублей вот такие вот поддоны. Вот в Ашане я подошла посмотреть, сколько вот такие вот, которые мне нужны, банки для цепочек, заменить те синие. 149 рублей, 1,5 литра. Я вам показывала переорганизацию, чтобы они были узкие, потому что вот видите, как хорошо смотрятся. Их поставишь вот так вот, и они узенько и хорошо встают. Еще есть в полочку встают. А вот такие вот широкие не нравятся мне вообще. Так, что здесь еще? Такие вот длинные по 101. Но длинные мне вообще не подходят. У меня полочки невысокие получаются и неудобно. Что у нас здесь по посуде? Народу очень много. Так вот, смотрите, блюдечки 28 рублей. Ашан. Очень-очень бюджетная. Тарелочка 39 рублей, прозрачная. Мелкая и глубокая, 45. Также есть вот такие вот у нас салатники, бульонницы с ушками. Симпатичная. Но я не люблю прозрачную посуду. От слова совсем не люблю. И вот такие вот стаканчики под чай. Ну вот стаканчики симпатично смотрятся. Они всего лишь 29 рублей. Представляете? Ну вот я люблю белую посуду, поэтому... Нет, я как-то покупала такие. Вот эти, кстати, тяжелые. Я покупала прозрачные, но недолго они у нас были, мне не понравились. Хотя под латте вот такие вот за 62 рубля мне нравятся. Кофе нальешь, посидишь, попьешь, вкусно. А еще глинтвейн. Из них очень вкусно пить и приятно. Так, где они висели? Вот здесь. Смотрите, как разобрали всю посуду прозрачную, дешевую. За 77 стакан под чай. Ну, напоминает турецкие такие стаканчики у них. Правда, у них, по-моему, без ручек. Или с ручками тоже есть. Так, очень красивая посуда. Такая необычная. Ну, вот для чего эта чашечка такая? Не знаю. Просто кружка и все. Мне кажется, неудобно пить из нее.
Вот такие вот чашки были. Давно. Так. Альпийские цветы. Красные, красивые. Прозрачные, но красные. А здесь вот если уже красное стекло, то цена 149 рублей. А если обычное, то, сколько я вам говорила, 29. Вообще ни о чем, да? Вот эти кружки красивые, но здесь и цена уже другая. Внутри белые, снаружи такие вот. Очень красивые. 377. Так, еще сейчас специи возьму различных. У меня многие уже закончились, приправки. И вот такая вот горчица, где она, дижонская. Вот, очень понравилась. Тогда покупали, мы ее прям всю съели. И есть и дижонская, она вот в такой вот баночке. Естественно, дороже, платим за упаковку. Так, ну и что? Давайте посмотрим какие-нибудь специи. Перец розовый горошком. Прикольно. Я розовым не пользовалась. С магазина пришла, а по дороге меня Александр встретил. Очень приятно, сумку помог нести, потому что она уже тяжелая стала, пока я дошла до дома. Обязательно покажу, что купила. Кстати, не один, а 2 пакета. Так, это мой кошелек. Батончик купила на завтрак. Мужу на завтрак пирог. Вот такой вкусный. В Саратове у нас продается. Бывает с черникой, с черной смородиной и, по-моему, с клубникой, да? Я вот не помню. Вот знаю 3. Очень вкусный. С молочком. Как раз вот молочком. С молочком и уговорит. Следующее, что я уже купила, тащила, еле-еле. Потом Александр меня встречает и говорит: Светик, ну не надрывайся ты. Но практически уже около дома. Так, купила к чаю эклеры. Эклеры со взбитыми сливками. Я не знаю, кто любит, кто нет, но я обязательно с чаем попробую. Ну и Александр, конечно же. У меня вообще мужчины сладкоежки. Но мне кажется, это все мужчины сладкоежки. Так, это чисто Александру. Он у меня любит на завтрак колбасу, ветчину. Это мужская еда. Так, это подвину я немножечко. И купила, девочки, 2 рыбки белорыбицы. Вернее, мы уже с мужем зашли, вместе выбирали рыбку. Она свежемороженая. Такая вот. И вот такая. Сегодня будем вместе с вами готовить. Покажу, как я готовлю. А то меня спрашивали: Светлана, как готовишь? Беленькая. Она должна быть беленькая, чистенькая. Она без головы, но не потрошенная. Но ни разу не встречали мы икры, да? Ни разу. Сразу ее в раковину. Так, и сейчас покажу, что купила. Мне было нужно это. С вами как раз немножко организуем. Так, взяла приправу для плова, так как плов готовим, любим. Для курицы. Для мяса, для плова. Петрушку одну сушеную взяла. А что, для курицы я одну взяла, да? Значит, 2 для мяса, 2 для плова, 1 для курицы и петрушка сушеная. Так, купила вот такую вот кашу на завтрак. У меня закончилась каша, а в маяке каш таких нету, которые не варятся, просто запарили и все. Заходила и я, и сестра смотрела, и в одном, и в другом нет. Если вы из Саратова, вы знаете, в каком маяке продаются каши с наполнителем. Вот у меня здесь вишня, яблоко, здесь есть каша пшенная с тыквой, а это овсяная. Их варить не надо, потому что утром некогда варить, и быстренько запарил, пока умываешься, и вкусняшка.
Я знаю, что это не сильно полезно, полезно, которую варишь, но на всякий случай она так, ну, на быструю руку должна быть. И, кстати, по скидке сегодня она была в Ашане. Вот не пробовала с тыквой, на завтрак обязательно с вами попробуем. А, вот, для курицы. Все-таки 2 для курицы. И купила, девочки, кто пользуется. Купила православный календарь на каждый день. Там был и мусульманский календарь, и календарь с рецептами, и с праздниками, с различными. Я купила вот такой. Я помню, у бабушки был вот такой календарь. И я так любила его читать, потому что интересно. Вот, допустим, 10 января, да, и здесь все пишется, когда солнце зашло, когда не зашло. Здесь вот праздники различные. У нее еще, по-моему, был с рецептами. Короче, я решила купить. Вот здесь написано, когда солнце, когда зашло, когда не зашло. Мне интересно, кто пользуется такими, потому что это уже ушло как бы не модно. Пользуются календарями такими, которые можно повесить, красивые. Но я не вешаю такие, потому что не хочу завешивать стену. У меня картины, девочки. Вот. Ну и сам календарь как бы не нужен, потому что на работе есть, и в телефоне тоже календарь есть. А вот чисто так вот утром за завтраком почитать как раз надо. Напишите, кто покупает такие календари, а кто уже и перестал. Так, ну что, сейчас моем ручки, убираем это все и готовим рыбку. Так, девочки, рыбку мне Александр почистил. Я очень люблю рыбу. И у меня мужчины мои, сын и муж тоже любят рыбу. Но чистить я ее не люблю. Поэтому Александр всегда безоговорочно чистит ее, потому что в этом ничего страшного не видит, что он поможет мне на кухне. Почистил рыбку, порезал ее порционно. А мне остается только сделать гарнир, салатик, пожарить. Спросите, почему буду жарить на сковородке? Почему? Потому что, девочки, это очень такая, знаете, жирная масляная рыбка. И если ее сделать в духовке, приготовить, то она там вся растечется, расплавится. Короче, это не тот вариант. Что я делаю? Сковорода у нас уже на плите, разогревается. Сейчас я налью масло и я беру муку, насыпаю ее в тарелочку, беру соль, ну я так делаю, может быть вы по-другому, мне напишите, как вы делаете. Вот так вот солю, можно еще в муку просто соль добавлять и уже обваливать. Но я не пойму тогда, насколько рыба будет соленая. А так я вот вижу, насколько я ее солю, обваливаю в муке. Лишнюю муку убираю и на край тарелочки. Опять беру другой кусочек рыбки. Немножечко обтираю солью. Обваливаю в муке. Так вот на краешек складываю. Потому что если вот, допустим, соль добавлять в муку, я не пойму, она у меня будет рыбка пересолена или недосолена. Но белорыбица очень вкусная рыба. Хорошая такая. Ее, правда, на каждый день не будешь готовить, так как она все-таки такая жирноватая, жирная. Но, допустим, по выходным дням, там раз в неделю, 2 раза, 1 раз в 2 недели. Короче, не часто. Но мне кажется, часто и, допустим, красную рыбу нельзя, она тоже как бы не диетическая. И теперь эти кусочки мы отправляем на сковородку. Лишнюю муку я стряхиваю. И пока масло не разогрелось до такого состояния, что оно будет стрелять, но оно уже нагрелось, я выкладываю рыбку. Гарнир у меня будет, скорее всего, рис крупнозерный, но посоветуюсь с мужем, чтобы он хотел. И обязательно накрываю крышечкой, так как рыба жарится, масло стреляет, поэтому вот так вот.
уже пузырики у масла появляются, вовремя нужно заложить рыбу. А то обычно, знаете как, бывает, что закладываем рыбу тогда, когда вот стреляет это масло, и, ну, короче, это травмоопасно, может быть. Встретимся, когда ужин уже будет на столе. Так, ну что, девочки, ужин у нас готов. Вот такая вот рыбка получилась, очень симпатичная, не разваливается при обжарке. Нет такого, знаете, вот бывает рыба, которая перемороженная там, или не поэтому, но, по-моему, когда переморожена, тогда она и разваливается. Здесь пожарилась вся кусочками. Я думаю, это Александру порция, ну и одной рыбкой, наверное, не обойдется. Вместо салата я решила открыть баночку грибов, добавила туда лук, масло оливковое и сок свежевыжатый вот этими ручками апельсином. Приятного, девочки, вам всем аппетита! Если будут какие вопросы, задавайте. Всегда с вами Светлана в каждодневном влоге.